Я хочу жить в суровом сибирском краю с раскулаченным ветром лицом, где я чувствую землю и где я пою, показавшись пусть вам наглецом. Мне откроет лицо свое бережный край, все в брусничный клюквенный краб, ибо ставит мне бабка ржаной каравай без подмесу вчерашних выпрак. Там зимою мороз, но и летом жара, что бывает похуже него. Иностранцу же краше, хоть сказка дряхла, чтоб в Сибири весь год замело. Я хочу распознать твои сети морщин, мне судьбою назначенный дом, что на облике женщин и лица мужчин наложил ты жарой холодом. Здесь не станет мне робко, что я не в гостях, здесь никто мне не скажет «прижмись». Я быстрее стремлюсь и в столичных местах возвратиться в привычную жизнь. Кто-то юрк в самолет, чтоб успеть расчеркать своим следом все дали небес. Что объехать весь мир и притом не познать того мира, что спрятан в тебе? Я летаю душой, и не надобно мне свое тело таскать по земле, ибо всюду одно, я живу на крыле, мне пространство любовь устремлев. Мне противны все те, но противны не так, как звучит это слово сейчас. Мне и противу духа, и противу стать, все бегущие в центр от нас. Не хочу я в Москву, не хочу в Петербург, не хочу уезжать насовсем. Чтоб навечно потом воцарился сумбур в жизни чудной, не там и не тем. Хоть тут люди просты, хоть и медленен ритм, рождены мы в сибирском краю, ради смелости духа себя усмирим и возлюбим землицу свою, где несет, воскорбя о былой чистоте, оскверненные воды свои. Тома, Томи, Шатоми, на помойном кресте мы распяли красоты земли. Я живые древа подойду, обниму, али в городе, али в лесу. И частицу их силы я перениму и с собою в душе унесу. Пусть обкорнаны кроны у тех тополей, что обрамят центральный проспект. Пусть уродливы души у многих людей и уже залечить не успеть. Вот разбитый асфальт, где ступала нога того юноши, что повзрослел. Вот любимый фонтан и реки берега, где он песни английские пел. О простор площадей, о небес синева, мне без вас бы пришлось тяжело. Хоть и маленек Томск, но мои здесь права, все мое, что здесь в чувствах жило.